Вкусного всем! Рецепт этого салата скагенрера впервые показан в 20 веке известным шведским кулинаром Торе Ретманом. и сразу стал популярным не только в Швеции. Его можно часто увидеть в Дании, Голландии, Норвегии наряду с их национальными закусками. Основа салата креветки пол килограмма без учета жидкости как тут мелкие, очищенные или крупные. Но тогда необходимо их очистить и нарезать небольшими кусочками на 2-3 части. Лишнюю жидкость отожмите, чтобы салат не был водянистым. Основная заправка майонез около 200 грамм. Мы используем домашний, у нас на канале прекрасный и простой рецепт этого майонеза. И жирный йогурт. Турецкий или греческий 150 грамм. В идеале вместо него крем фреш. Это сливки, ставшие на путь сметаны. У нас их не продают, поэтому такая замена. Хотя домашние сливки хорошо подойдут. Укроп обязательно, свежий, пару столовых ложек, полных. В Швеции очень популярна зелень укропа. Есть у нас вкусный рецепт баранины в укропном соусе. И необязательный ингредиент – корень хрена. Лучше подмороженный, так его легче будет натереть. А необходимо лишь до половинки чайной ложки, натертого. Еще одна необязательная добавка – чайная ложка коньяка. Готовим для праздника. Лимон обязателен, но не весь. Натрите одну чайную ложку цедры. Только старайтесь без белой части, только желтую, иначе будет горчить. И две чайных ложки лимонного сока. Ну и последний ингредиент – соли. От пол чайной ложки до ложки. Теперь вымешаем соус хорошенько до растворения соли и смешения вкуса креветки добавим лук красный, желательно не острый. Не обязательно, к слову, но часто добавляем. Пару столовых ложек. И икра. Может быть красная, может быть сублимированная. Она тут больше для красоты и создания праздничного настроения. Само собой не обязательно. Пару столовых ложек. Добавим приготовленный соус и перемешаем. И на стол. Подают традиционно с тостами или как просто коктейльный салат. На тостах такой салат называется тост скаген. Что занятно, блюдо шведское, а названо в честь датского города Скакин. А можно подать на половинках авокадо или вообще на половинках отварного запеченного картофеля. Теплого праздника вам! А мы ждем вас вновь на канале Корчма. Подписывайтесь и будьте здоровы!